Всем привет, с вами Лена Райлян. Из этого видео вы узнаете о таком стиле, как dotwork, о том, как легко и быстро научиться рисовать в этом стиле, а также кое-какие секреты и ошибки, которые не стоит совершать. Начнем с того, что dotwork от английского означает точечный рисунок, и поэтому ясно, что здесь мы посредством более плотного или редкого нанесения точек показываем различные художественные приемы: свет, тень, фактуру, ну, вы поняли. Dotwork изначально это стиль в тату, но теперь уже он приобрел такую популярность, что используется на любых поверхностях, и везде он смотрится эффектно. А теперь давайте разберем несколько упражнений, довольно элементарных, но очень важных для достижения хороших результатов в стиле dotwork. Начнем с того, что подготовим квадрат 5 на 5 сантиметров. В нем мы выполним первое упражнение наподобие отмывки красками. Это очень важное упражнение и необходимо для того, чтобы научиться равномерно распределять точки, чувствовать тоновую разницу и делать плавные переходы тона. Вот. После того, как квадрат готов, нужно карандашом распределить тоновые зоны, то есть от самого светлого участка до самого темного. Где-то 5-6 участков будет достаточно. Вот. Если вы опытный уже художник, то попробуйте визуализировать эти зоны и выполнить задание по представлению, тогда вы сможете прокачаться. Вот. Ну, теперь давайте начнем заполнять от самого светлого участка. Для начала будем ставить точки на большом расстоянии друг от друга, а далее нужно уменьшать расстояние между точками, когда вы принимаетесь уже за следующий участок, и так далее, уменьшать расстояние между точками, пока плотность не станет совсем маленькой, вернее, наоборот, плотность станет большой. Ну и пока вы не заполните весь квадрат. Когда вы закончите, сотрите карандашные линии, и так у вас появится возможность оценить равномерность распределения точек, и там, где, на ваш взгляд, их не хватает, добавить, и пока не добьетесь плавного перехода тонов. Теперь, чтобы закрепить результат, давайте начертим 3 прямоугольника, где-то 3 на 1 сантиметр, вполне нормально. И попробуем заполнить каждый из них сплошным тоном, то есть светлый прямоугольник, темнее и самый темный. Вот так. Помните о том, что в dotwork не стоит спешить, и старайтесь сохранять одинаковое расстояние между точками. Примерно так у вас должно получиться, ну или даже лучше. А если результат вашей работы вам не понравился, возможно, вы совершаете одну из ошибок, которую мы сейчас рассмотрим. Запомните, самое ужасное, что ни в коем случае нельзя делать в dotwork, это наносить точки линейно. Это реально стрёмно. Возможно, за свою практику вы разработаете какую-то систему нанесения точек, которая будет аккуратной и незаметной. Но по мне порядочнее хаоса ничего не придумать, так что рекомендую все же наносить точки хаотично. Ну, хотя бы первое время, пока вы ту самую систему не разработаете. Но обязательно сохраняйте одинаковое расстояние между точками. Это важно. Ну а теперь еще одно упражнение. Оно уже будет посложнее, потому что уже немножко прокачались. И это будет шар. Давайте попробуем нарисовать шар. Для этого нужно наметить карандашом круг на листе.
Я когда это делала, ужасно волновалась, поэтому получалось криво, но это не важно. Когда вы уже наметите круг, то нужно будет наметить световые участки по форме шара. Ну, то есть от самого светлого к самому темному вы примерно намечаете, где у вас проходят границы. Когда уже вы это проделали, то можно начинать работать линером. Обведите шар по контуру и начинайте его заполнять тоном, то есть от самого светлого к самому темному, так же, как мы проделывали в первом упражнении. Здесь оно как раз и уже находит свое применение. Когда будете заполнять тон, то помните о том, что сначала идет блик, потом свет, полутень, тень и потом еще рефлекс. То есть не забудьте про это, не заполните низ шара, как бы низ самым темным. Не забудьте про рефлекс. И когда уже закончили, сотрите карандашные линии, чтобы увидеть, где еще нужно добавить точек. Постарайтесь выровнять все переходы, и чтобы лучше это увидеть, где нужно что-то добавить, поправить, то помогает немного отодвинуться от работы, убрать линер в сторону и посмотреть на нее как бы издалека. И так сразу станут заметны какие-то недостатки, где добавить точку, где, может быть, вы лишнюю поставили и нужно затемнить немного тон, чтобы выровнять этот недостаток. И когда вот уже закончите все это делать, считайте, что у вас шар готов, но чего-то в нем не хватает, да? Это падающая тень от шара. Можно ее добавить, и таким образом вы подчеркнете объем шара, потому что падающая тень, она выделит рефлекс, и как бы шар с помощью нее найдет свое место в пространстве, и он сразу ляжет на лист, вы это сразу увидите. Ну, а затем просто посмотрите на свою работу, что у вас получилось, оцените ее. Эти довольно элементарные упражнения на самом деле помогут вам очень крепко стать на ноги, если можно так сказать, и потренироваться перед началом серьезной работы. Ну, надеюсь, вам понравилось мое видео. Если это так, то буду рада видеть вас в своих подписчиках, потому что это мое первое видео, и я собираюсь продолжать. Поэтому поддержите, если вам понравилось, оцените мое видео, лайкните или дизлайкните. Всем спасибо, кто досмотрел до конца, и до новых встреч! Я забыла сказать, что следующее видео тоже будет о дотворке, но это будет уже интересная, сложная работа, поэтому оставайтесь со мной!